Всем привет, дорогие друзья! И сегодня я буду снимать трек по моей квартире в Аватаре. Итак, давайте приступим. Сейчас мы пойдем в спальню. Так. Так. Вот это моя спальня. Давай. И тупи. Подождем. Это была моя спальня, да. Угу. Идем дальше. Идем в ванну. И кстати, только сейчас заметила, то что у меня много вот этих вот тумбочек. Это из-за того, что я менялась постоянно. Ну, потому что я менялась, мне давали постоянно тумбочки эти раньше у меня вообще она была маленькая так да. идем <связываем> это моя да <связываем> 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 такая вот она вся зачем а это как не магазин у меня а как сюда я складываю все свои подарки которые мне дали которые я делаю или которые я просто покупаю. Вот. Так. вот у меня вообще много вот этих магнитов. Вот эти коробки, тем более. Мне, вт... мне, вчера вообще здесь уже здесь взяли. Вообще не понимаю, куда мне ее делать. Так, давайте пойдем дальше. Там <клышленный> школа. я ее беру, может быть, и не не знаю. А это как 100 в 16. это когда мы сформируем новый рекорд. Вот. Я не буду убирать ее, я ее оставлю. Ну, вообще такое классное. Просто... Вот. Мне кажется, она... Мне вот больше всего из рекорда нравится только вот она. Так. Это день. И... Так. У меня вообще много кровати. У меня осталось диван, там кресло и вот эти кровати у меня осталось. Потому что у меня были. У меня было две комнаты, это как у Лиря. кровать у меня осталось. это как вообще просто. Была для видео, а сейчас стала вообще делать. Вот. Это тоже мне вот этот момент нравится. Это когда в том году разыгрывали Я не помню, как она называется. Конечно, круто, вот да. Вот. Комната. Ну, я вообще всю вот эту вот акцию пришла, которая была. Так вот. Идем дальше. Это конкурс. у меня... Я все равно буду... Я не понимаю, зачем мне вот эта вот эта машина в конкурсе. Я все равно скоро буду свою квартиру изменять в аватаре. У меня как-то ни... ни к чему Спасибо, Диана. Если ты смотришь это видео. Же... Так. Вообще это комната не для отдыха, а это как для видео. Я давно хотела, чтобы она была mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Так. А это просто. Я все равно. Я... Еще раз говорю, я все равно буду скоро все изменять моей своей квартире. Некоторые комнаты я не буду изменять, потому что они не так нормальные. У меня вообще очень много компьютеров. У меня все не в каждой комнате. Вот. Так, идем дальше. Это для видео у меня. Вот так вот она выглядит, такая белая. Вообще мне нравится белая. Как сочетается. дальше тогда я не буду вам показывать, просто клетку для птиц, так, очистки, место, я там практически у стоят полярные станции, весенние трубы. Вот. Так вот. И на этом, ребят, наверное, будет все. Я думаю, что вам понравилось это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачного дня и всем пока.